Выставку посетили и высокие гости. Заместитель председателя правительства Российской Федерации Александр Новак вместе с главой региона и Михаилом Гуцериевым осмотрели стенд Ингушетии, а после в ходе пресс-подхода ответили на вопросы журналистов. Сегодня я рад, что открывается День Ингушетии на выставке официально, хотя я знаю, что этот павильон работает уже больше месяца, мы были еще 4 числа здесь на открытии. Это прекрасная возможность сегодня замечательному народу Республики Ингушетия представить себя для всех посетителей. Это небольшая республика, но уникальная своими людьми, своей природой. Кто был в Республике Ингушетия, тот навсегда в нее влюбился. И здесь живут уникальные люди, здесь огромный потенциал развития. Сегодня уже республика растет, и социально-экономические показатели улучшаются. Прекрасная команда работает в республике. Конечно, для того, чтобы достигать тех плановых задач, которые стоят перед развитием республики и улучшением качества жизни каждого жителя Ингушетии, надо готовить кадры. И мы сегодня присутствовали при презентации замечательного проекта открытия весной, который состоится Академии цифрового развития. Сегодня цифровизация – это одно из основных направлений развития и основа, скажем так, технологического суверенитета нашей страны. Поэтому этот проект, он, безусловно, станет фундаментальным с точки зрения подготовки кадров, и особенно для IT-отраслей, для бизнеса. Я хочу поблагодарить руководство республики, команду вашу, Махмуд Али Макшарипович, который входит сегодня, и Михаил Сафарбекович, который активно вкладывает сегодня инвестиции, в том числе в реализацию этого проекта. Для жителей Республики Ингушетия это на самом деле огромная возможность для того, чтобы обеспечить свой рост, обеспечить воспитание новых, современных, высококреативных, энергичных людей, особенно молодежи. Поэтому я уверен, что это будет отличный проект, основа и фундамент развития республики. Хочу всех поздравить с этим проектом, пожелать ингушскому народу процветания и счастья, и чтобы таких проектов было побольше. Самое главное, что мы сегодня здесь, и я все-таки к тому, что сказал Александр Валентинович, хотел бы сказать общее пару таких вот 2-3 предложения к чему. Величайшее событие в том, что этот форум Россия, вот президент определил его, и что мы здесь все собрались. Мы все собрались, мы узнаем друг друга, мы узнаем разные культуры, мы узнаем друг друга. Здесь уникальная возможность, что мы можем как раз, каждый принес самое-самое сюда и показать. Александр Валентинович, а вам спасибо, вы же наш куратор Северного Кавказа, как вице-премьер. И знаете, да, и этого спасибо, что вы сегодня здесь. Потому что поддержка та, которая есть любых проектов, в любом субъекте, конкретно в нашем, я знаю, как вы внимательно относитесь. Огромное спасибо вам. Потому что действительно мы хотели вот сказать, что IT-академия это было такое предложение, Михаил Сафарбекович. Самое главное, когда в субъекте на Северном Кавказе, вот именно в Ингушетии, IT-академия, где цифровизация идет по всей стране, нам нужны, а у нас молодежь более 30% от населения. До 30%, 30% больше, понимаете? И у нас все. И самое главное, это же бесплатно. Я хотел подчеркнуть, это бесплатно от 18 лет и до 60 лет включительно, правильно? Да, вот. Поэтому, если говорить об этом, и когда мы там 1 час, 3 дня, месяц обсуждали, Михаил Сафарбекович сказал, так, все, я прилетаю, пошли. Вот это здание мы обошли, выбрано было, и IT-академия плюс отель, вот, гостиница, да? То есть это же было решено буквально за месяц. Я поэтому хочу сказать не то, что спасибо. Сегодня ведь группа благотворительная Совмар, в целом группа, она вносит такой вклад. Ведь на сегодняшний день, я вам скажу, просто не буду озвучивать большими цифрами, вклад идет. В республику идет
А это что? Это рабочие места, это уровень знаний, потом потребность, потом узнаваемость. Ведь мы будем поставлять, я так понимаю, на базе 30% где-то даже Сбербанк. Михаил Владимирович, правильно? На платформе. Школа 21, вот, которая известна. И всего их 2, 3, 5, может быть, в России всего. Но и в Ингушетии, у нас в республике, у нас IT-академия. Поэтому, если говорить в целом, я хотел бы сказать, что фонд, который был создан, отдельно еще возрождение, ведь у нас еще планы там, мы же там дальше идем, мы с Михаилом Саварбековым уже говорили об этих вещах. Я просто хочу сказать, говоря о социальных объектах, говоря о исторических объектах, которые делает группа «Софмат», но это детище, я думаю, это коснется каждого молодого человека, каждого жителя. И в целом России нашей. Поэтому я искренне радуюсь, что вы сегодня пришли. Благодарю искренне Михаила Саварбековича. Нечего добавить после того, что сказали уважаемые люди. Да? Спасибо, Александру Валентиновичу, за посещение. Это очень значимо для республики, посещение вице-премьера. И спасибо вам за приглашение. На самом деле, уже все сказано. Хочу добавить, это первая часть большой программы по развитию республики, превращению республики в технологическую и сельскохозяйственной дотационной республики. Десятилетняя программа превращения, переформатирования Ингушетии в технологическую республику. Со всем набором компонентов. Это только первый шаг, потом акселератор, потом технопарк, потом научно-технологический центр, да, на базе одного из ведущих вузов страны, который, я надеюсь, к нам в республику придет. Это десятилетняя программа, которой результаты мы увидим через 10 лет. Но уже сейчас мы будем видеть поступательное движение вперед. Это отразится на всех отраслях республики. Люди, которые будут там обучаться, будут работать и чиновниками в будущем, и в сельском хозяйстве, и в садоводстве, одна из составляющих сельского хозяйства, и в промышленности, которая сегодня тоже в республике создается. Поэтому большие надежды мы возлагаем с помощью нашего родного правительства при полной поддержке. И спасибо, они нас очень сильно поддерживают. Конечно, стараниями Махмуда Али Махшариповича мы вместе будем двигаться поступательно вперед. И это не пустые слова, это реальность, которую мы видели, прошло полгода, все это начало двигаться, шевелиться, все идет вперед. При поддержке нашего парламента буквально 3 закона внесено, и парламент наш принял, что способствует мотивации предпринимателей заходить в республику. Мы еще готовим несколько законодательных актов. Я надеюсь, парламент, губернатор поддержит, который даст толчок, то есть заинтересованность, мотивацию идти к нам. Буквально через 2-3 недели мы создаем Центр инвестиционного предпринимательства на базе закона уже существующих. Вносим дополнение в закон, принесем, я надеюсь, они примут, изучив, конечно, изучив. У нас большие планы. Мы идем в 21 век. Все, мы не идем в 20-м, 19-м, мы забыли, мы идем в 21-м. Вот наш девиз, вот наша мотивация.